Привет, меня зовут Наталка Денисенко, и я присоединяюсь к проекту On Life» от журнала Натали. Мне очень приятно быть частью этого проекта, потому что вообще мой жизненный девиз – это двигаться вперед и никогда не останавливаться, потому что все мы прекрасно знаем, движение – это жизнь. И мой муж и я, мы актеры, и у нас нелегкая работа иногда нам приходится на площадке играть любовь с другими мужчинами и женщинами конечно же мы не идеальная семья как некоторые считают мы тоже ссоримся у нас тоже бывают плохие дни проблемы трудности но когда мы ссоримся, мы никогда не останавливаемся, мы идем вперед, потому что любовь ⁇ это такая вещь, она не может быть одинакова как в начале отношений, так в зрелости. Точно так же любовь меняется, когда в вашей жизни появляется ребенок, и мы тоже ощутили это на своей шкуре. Поэтому... Придумывайте какие-то семейные традиции. Если ссоритесь, то всегда миритесь, потому что помните, что рядом с вами точно такой же человек, как и вы сами. Это личность, которую тоже нужно узнавать каждый день, принимать, понимать и уважать. Так что призываю всех, рухайся онлайн со мной и с Натальей.